Кунг-фу и футбол, да? Точно. Отличная мысль. Убойный футбол 2001 года. В Китае фильм известен под названием «Шаолиньский футбол». Культовый фильм режиссера, продюсера, сценариста и актера Стивена Чоу. Ленту Стивена Чоу достаточно высоко оценили зрители и критики. Рейтинг на IMDb 7,3, а в прокате он собрал около 43 миллионов долларов. На гонконгском фестивале фильм получил 14 номинаций, половина из которых оказались победными, в том числе за лучшую режиссуру и за лучшие спецэффекты. Син, его играет Стивен Чоу, является мастером шаолиньского кунг-фу. Его целью в жизни становится донести до современного общества всю духовную и практическую пользу этого боевого искусства. Для популяризации кунг-фу он пробует различные методы, например, комедийные песни и танцы, но все они не дают положительного результата. Затем он встречает золотоногого Фуна, легендарного в свое время в Гонконге футболиста, которому пришлось покинуть спорт из-за предательства Ханга, своего бывшего товарища по команде, а ныне успешного бизнесмена, владельца команды «Дьяволы». Син рассказывает Фуну о своих намерениях популяризовать кунг-фу, но тот не заинтересовался его идеей. Позже Фун наблюдает футбольный поединок Сина с хулиганами, в котором Син с легкостью одерживает победу, и пораженный силой железной ноги предлагает ему создать футбольную команду. Син, заинтригованный идеей соединения кунг-фу с футболом, решает собрать своих бывших 6 братьев Шаолиня и сформировать команду под тренерством Золотоногого. Син встречает Мэй, роль исполнила Вики Джаа, пекарщицу, использующую тайцзи в выпечке пирогов маньтоу. На Сина производит впечатление ее техника. Несмотря на ее непривлекательность, Син регулярно приходит к ней в пекарню и даже приглашает присмотреть дорогое платье в универмаге. Ведь он скоро прославится, станет богатым и сможет ей его подарить. Скоро она привязывается к Сину и даже преображается для него. Когда Мэй раскрывает свои чувства, Син отвергает ее, сказав, что не хочет ничего большего, чем дружба. Это событие вкупе с постоянными издевательствами властной начальницы заставляет Мэй уволиться из пекарни и исчезнуть. Собрав снова вместе 6 братьев, Син и тренер Фун пытаются создать непобедимую команду. Для того, чтобы сделать из них настоящих футболистов, Фун приглашает на поединок команду из местных бандитов. Но тех не интересовал футбол, и они жестоко избили команду Шаолинь на глазах у тренера. Тот ничего не предпринял, проверяя свою команду на прочность. Когда все казалось потерянным, Син помог братьям пробудить свое былое мастерство, после чего они смогли одержать победу. Команда Шаолинь входит в открытый чемпионат Кубка Гонконга, где они быстро проходят в полуфинал, а затем в финал. В финале они встречаются с командой «Дьяволов», владельцем которой и является Ханг. Он планирует завоевать кубок, накачав своих игроков запрещенными анаболиками, предоставляющими им сверхчеловеческие силу и скорость и делающими их практически неуязвимыми. Команда «Дьяволов» оказалась вторым после женской сборной, достойным соперником-шаолиньцам, продемонстрировав нечеловеческую силу и выносливость. Пустая рука и железная рубашка получают серьезные травмы во время матча. Часть команды сбегает во время перерыва, и команде грозит дисквалификация. И вот на поле 8-м игроком выходит внезапно объявившаяся Мэй, обрившая голову и выдавшая себя за вратаря шаолиньцев. В ходе подготовки к своей последней атаке нападающий «Дьяволов» прыгает в небо и вызывает темные демонические силы, превращая мяч в светящийся шар. Мэй использует тайцзи, чтобы защититься от угрозы, и каналы ее ци формируют символ инь-ян. Мэй перенаправляет атаку, и мяч вылетает в поле с такой силой, что создает горизонтальный торнадо, который сносит все на своем пути. Мяч пролетает через стойки ворот «Дьяволов» и уничтожает половину стадиона. Команда Сина выигрывает турнир. Ханга лишают титула председателя футбольной лиги и отправляют в тюрьму на 5 лет, команда «Дьяволов» исключена из футбольной лиги. Люди во всем мире начинают изучать и практиковать кунг-фу в своей повседневной жизни, и мечта Сина, наконец, сбывается. Мэй и Син, вратарь и нападающий, находят свое личное счастье. В ролях: Стивен Чоу, Син, капитан футбольной команды Шаолинь; Вики Джаа Мэй, пекарь в кафе, владеющая магией тайцзи; Нкман Тат Фун, золотоногий, тренер шаолиньской футбольной команды; Ют Фей Вон, железная голова, большой брат Сина; Дэнни Чан, вратарь шаолиньской команды; Патрик Це Ханг, бизнесмен, владелец команды «Дьяволов», в прошлом известный футболист. 2001 год – год старта сразу 3 самых успешных кинофраншиз «Властелин колец», «Гарри Поттер» и «Форсаж», собравших в прокате более 17 миллиардов долларов. В этом же году в Гонконге режиссер Стивен Чоу берет все, что вы знали о китайском кино, то есть Брюса Ли, Джеки Чана, шаолиньское кунг-фу и летающих воинов, и помещает все это в нетипичную для жанра среду футбольного чемпионата. На выходе получается фееричная спортивная комедия с просто космическим количеством комических ситуаций, пародий и отсылок, а также потрясающих для такого года и бюджета спецэффектов. Наверняка вы неоднократно смотрели убойный футбол в детстве, поражаясь тем трюкам, которые вытворяли герои фильма.
Сам режиссер не раз признавался в различных интервью, что на создание фильма «Шаолиньский футбол» 2001 года его вдохновила японская манга «Капитан Цубаса». Мультфильм характеризуется неправдоподобностью действий игроков на футбольном поле, что придает ему неповторимый стиль. Гениальность убойного футбола Стивена Чоу как раз и состоит в том, что благодаря одному фильму он смог мотивировать мальчишек со всего Китая заниматься сразу двумя видами спорта – кунг-фу и футболом. В России Стивен Чоу известен шаолиньским футболом и разборками в стиле кунг-фу. В конце 90-х в телевизорах и на экранах кинотеатров Китая чаще всего появлялись две восходящие звезды – Стивен Чоу и Джеки Чан. Причем первый был значительно популярнее второго, и фильмы с ним собирали гораздо большую кассу. Выход фильма «Убойный футбол» 2001 года стал настоящим триумфом для Стивена Чоу, который получил известность не только на родине, но и во всем мире, причем и как актер, и как режиссер. «Я хочу играть в футбол». Самая главная и самая яркая фраза, которая характеризует весь фильм. За время работы на телевидении и в кино Чоу выработал свой оригинальный комедийный стиль молэйто, который строится на абсурдных фразах и действиях, пародиях, двусмысленностях и шутках на тему аспектов китайской культуры. Несмотря на комедийный жанр, в фильмах Чоу также присутствует трогательность, некий романтизм и в целом красивая подача драматических и трагических ситуаций. Полностью обритая голова Мэй актрисы Джа Вэй в финале ленты выглядит несколько неестественно по той причине, что это сложный грим. Вместо логичного решения вопроса актриса предпочла несколько дней по 8 часов проводить в кресле гримера. В фильме много отсылок к бренду Puma. Логотип присутствует практически на каждой бутсе, рубашках второстепенных футболистов, на рекламных стендах заднего плана. В фильме содержится множество отсылок к Брюсу Ли. Так, в середине фильма герой Дэнни Чана появляется в желто-черном спортивном костюме, что является отсылкой к фильму «Игра смерти» 1978 года. Кроме того, часто используется характерный жест рукой Брюса, кулак с отогнутым большим пальцем и его легендарная стойка. Продолжительность оригинальной китайской версии 112 минут, в то время как международная идет всего 85 минут. «Убойный футбол» 2001 года, «Герой» 2002 года и «Воины Зу» 2001 года – три китайских фильма, приобретенные Miramax в 2002 году для распространения в США после успеха фильма «Крадущийся тигр. Затаившийся дракон» 2000 года. Кроме Стивена Чоу, Дэнни Чана и Джа Вэй, больше никто из актеров, снимавшихся в фильме, не был профессиональным артистом. Для большинства из них это была первая и единственная крупная работа в кинематографе. «Шаолиньский футбол» – фильм о любви футболиста и скромной булочницы, об истинном предназначении человека, который способен выдержать удары судьбы, о настоящей дружбе, способной преодолеть любые препятствия. Не пропустите один из самых впечатляющих, смешных и искренних фильмов азиатского кинематографа. Фильм стоит посмотреть поклонникам футбола и кино о боевых искусствах, а также просто любителям хороших комедий. Посмотрев этот феерически насыщенный действием фильм, вы точно узнаете, что из себя представляет шаолиньский убойный футбол.